меня Лиля. <свят> готов ли ты сдать экзамен в виде ЕГЭ? Да. Готов? Ты уже готовишься? Да. Родители тебя готовят? Ну да. А готов ли ты к ЕГЭ? Да. Ты уверена? Ты <свят> знаешь, что такое не ЕГЭ? Нет. Да. Какая у тебя цель в жизни? Хорошо, кем ты хочешь стать? Гаишником. Ага, хорошо. А почему именно гаишникам? Потому что они много денег берут людей. Хотел бы ли ты стать директором? Нет. А почему нет? Потому что они мало денег получают. Да. Собираешься давать ЕГЭ? Да. Да? Уже готовишься или нет? Ой, я не знаю. Родители готовятся или нет. Я бы вела музыку. Почему? Что бы вы там делали? Я бы учила, как играть на разных инструментах. Привет. Тебя как зовут? Алина. Меня Ксюша. Вот скажи, ты бы хотела стать директором? Я не очень хочу стать директором. Я вообще хочу стать певицей. Напеть могу. А давай я тепло на открывали сердца свои. И случайно нас по утрам, нажалели порой они. Группа наша теперь пуста, не слышно мне ни шум, ни гад. Воспитателям грустно без нас, и без них стало грустно нам. Ты замечательно поешь, я думаю, ты станешь певицей.